А что вы пугаетесь? Вам спасибо, наоборот, должны все сказать. Да. За ваш труд. А управляющая компания почему не благоустраивает вашу территорию? Кто у нас не благоустраивает? Абсолютно. Но вы же за это деньги платите. Вот такие мы все тупые. А вынуждены сами, да? Да, вынуждены. Получается сами. Потому что не сделаете вы, не сделает никто. Ну, для себя, да? А деньги платите третьим лицам. Парадокс. А можно вам задать вопрос? Вы депутат по своей улице знаете? Ну, своего избирательного участка. Наверное, Володя. Кто? Володя. Володин? Я думаю, Безлепкин. Это какая улица? 40 лет октября. Дом? Дом 10? 40 лет октября. Да. И вы своего депутата не знаете, Ну, я получается. голосовала за Володина. Ну, может, я ошибаюсь. А Вроде вот- Люба по нашему дому, его бабушка, она все тут у нас. Вроде бы я за него. А за 5 лет вот работы вашего депутата вы с ним когда-нибудь встречались? Ни разу. А он с вами? Ни разу. Странно. А как вы полагаете, как же он может защищать ваши права и интересы в муниципалитете, не встречаясь с вами, не контактируя? Не знаю. Плохо. Минус вашему депутату. Добрый день. Я Алексей Долженко. Хочу вас спросить об одном. Вы жители города Костерева? Да. Живете на какой улице? Нина Горького. Я хочу вам задать вопрос. Вот как часто вы встречаетесь или когда последний раз встречались с депутатом своего района? Когда речь шла про речь шла про То есть не встречались до этого? А на выборы ходите? Ну а как вы выбирали своего депутата? Просто так галочку ставили? Фамилию можете назвать депутата своего района? По какой улице? По 40 лет октября. Забыла, ну, память нет. То есть за свою жизнь вы с ними так и ни разу и не встречались? Глаза не видели. Глаза не видели. Все, спасибо. С праздником вас! Иван тоже. А вы живете на Бормина 58, да? А вы депутат своего района знаете? Своего участка избирательного? Понятия не имею. Ну вы же на выборы ходите? Да, и ходим. Этот, как Я- его... Как? Епифанцев, что Да. ли? До сих пор, Да. Да. Ну и как он надлежащим образом Да никак. исполняет свои обязанности? Деньги получаете, что еще-то? А Хорошо. скажите, Вот я пожалуйста, сколько раз говорила у нас, как я ему тогда. Гололед был страшный, да? А он, значит, вышел. Он уже, когда в такие случаи, он уже увидит меня, он уходит. Вот. И говорю, вы елки, слуги народа, блин. Говорю, на улице нельзя вступить, да? Я говорю, а не можете посыпать, песка нет. Я говорю, о, блин, дожили, да, песка нету. Да вы чего? то есть вы конкретно ему замечание делали, Да. а он вам что ответил? Да ничего. Здравствуйте. Алексей Долженко, скорее местных властей. Вы депутат своего района знаете? Своего избирательного участка. Я вас не снимаю, снимаю вниз. Можно вас снимать? Не надо. Ни разу не встречались с своим депутатом? Нет. Ну, уже вот за 5 лет, по-моему, с вами никогда не встречался. Ни вы к нему, ни он к вам. А у вас все на вашем избирательном участке, на вашей улице? Какая у вас улица? Рабочие. Рабочая. А у вас? У нас Комсомольская. Комсомольская. Вы своего депутата знаете? Нет. Он тоже с вами ни разу не встречался? Нет. Ну и как вы считаете, как он может исполнять свои обязанности по защите ваших интересов, не встречаясь со своими избирателями? В своих интересах он Видите, ни один не встречается. И кого же тогда выбирать? А вы на выборы ходите? Ходим. Ну, значит, голосуете, а депутат своего не знаете. Ну там, в избирательном. Ну, то есть вы несерьезно относитесь к таким мероприятиям, как выборы, и поэтому результат отсюда налицо. Нет, Ведь на самом большинство деле, они выбирает все, лучшего. мне кажется, все такие депутаты. Вы живете на этой улице, я понял, раз уж из этого дома вышли, да? Это какая улица? Горького. А дом номер? 8. Горького 8. Вы своего депутата муниципального собрания по своему участку знаете? А кто вы так? Не знаете? Ну, это вами же человек выбирался, наверное, чтобы... Местный человек, не знаю ничего. А вы на какой улице живете? Нет, я не А, отсюда. ну, понятно. Хорошо, Горького, это дом как? 6. 6. Угу.
То есть за 5 лет вы ни разу об этой фамилии не слышали, да? И к вам он никогда не приходил, с вами не встречался? А кто это такой? Ваш депутат. Володя, А что кто? ли? Я не знаю, по Горькову вроде или по Чехову Махнев. Не, Махнев городок, Галуша, новая Нет. деревня. Городок это Штанько. Говорили, что вы вроде Махнев. Но я знаю, Нет, что у меня Галуша список есть, я вам могу сказать, в принципе. Но факт в том, что получается, мы с вами не знаем своих депутатов. Потому что они с нами не встречаются, с нами не общаются. А это, я так думаю, это неправильно. Потому что как может человек защищать наши интересы, выполнять наши наказы, не общаясь с нами, не контактируя напрямую? Правильно? То есть 5 лет сидит там, я не знаю, чем занимается, свои функции не выполняет. Вы в этом году собираетесь на выборы? И не собираемся. Осенью будут снова выборы. И не ходим больше, и не пойдем. То есть вы пассивно относитесь к этим мероприятиям? Нет, извините, я один раз, я не буду человека называть, Мгм. работает в горсовете, я задала вопрос. Я говорю, вот если обратиться к депутату, что он сделает? А ничего, что им делают? Ничего, они говорят, только руки поднимают. Конечно, это давно известно. А что вы Иначе можете они сказать? оттуда вылетят, если они Все, там я ничего понял. не Мы сейчас делают. будем просто уже в негативном формате критиковать просто вместо плохих. А что вы думаете о нашем главе муниципального образования городе Костерево Жильцовой? А ничего. Она ходили никак хоть не раз годна еще. на эту работу. Это вы так считаете, да? Да, да. Ваши выводы на чем основаны? А потому что свет не горит, ничего не делается. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы на какой улице живете в этом городе? 40 лет, дом 7. Вы депутата знаете своего избирательного участка вот по вашему району города? Нет, не видел. Ни разу не встречались? Да нет, не встречался. А как вы думаете, он должен встречаться с своими депутатами, своими избирателями напрямую, выходить с ними на контакт? Конечно, должен. Иначе, я объясняю, просто невозможно защищать ваши Конечно, интересы, правильно, ваши правильно. права в Должен приезжать муниципалитете. нам, Да? общаться, мы ему рассказывать свои проблемы должны. То есть с депутатом мы с вами не встречались, и он с вами тоже никогда не встречался? Да. Все замечательно, спасибо. Вы своего депутата по своему избирательному участку в военном городке, город Костерево 1, знаете? Да, конечно. Как его фамилия? Зачем он? Ну, вы говорите, что знаете. Да, знаю. Фамилию назвать можете? Зовите. Нет, не хочу. А как вы оцениваете его работу на посту депутата? Плохо? То есть он ненадлежащим образом исполняет свои обязанности, да? Да. Не оправдывает вашего доверия. Нет. Ваш депутат Штанько. Да. Я не знаю, что вы стесняетесь, почему назвать эту фамилию. Да потому что он военнослужащий, и я военнослужащий. Поэтому... Во-первых, это женщина. Нет. Штанько, я имею в виду. Если... Я имею в виду ее мужа. Понятно. То есть вы хорошо знаете. Все, спасибо. Пожалуйста. Вы житель города Костерево? На какой улице вы проживаете? Серебряка 39. Ну вот, дом вот под Мгм. Вы депутата своего участка знаете избирательного? Нет, не знаю. Ни разу с ним не встречались? Не встречалась. А как вы думаете, это нормальное явление, Нет, что это депутат не нормальное явление. должен он с вами Он встречаться? должен с нами встречаться, должен наши какие-то Знать проблемы ваши, да, решать. выполнять как-то. Извините. Здравствуйте. Вы депутата по своему избирательному участку вот, в Костерево 1 знаете? Муниципального собрания города Костерево. Понятия не имею. Ни разу с ним не встречались? А кто? А кто хоть? Штанько, Не знаю. женщина. Штанько. Фамилия вроде. Ну вы на выборы ходите? На выборы хожу, но это самое. Ну, должны были знать, Она, видели. наверное, учительница, что ли, в школе? Я не знаю. Я только знаю фамилию А вашего вам что, депутата. она нужна, что ли? Мне нет, она не нужна. Я просто интересуюсь, как она у вас работает здесь. Как исполняет ваши Не знаю, а что, наказания. никогда ничего нам не объясняют, никого не собирают нигде, не знаю. Что-нибудь изменилось в вашем военном городке после ее избрания? Изменилось то, что изменилось, все развалили, все вот. Это вот изменилось. Но депутат вам не помогает, образом говоря, да? В общем, ничем, да? Ну, мы, собственно, и не обращаемся, живем и живем. А вы знаете, сами как, по себе. как к ней обратиться? Контакт ее знаете? Понятия не имею. Можно вам вопрос задать? Вы депутата по своему избирательному участку знаете? Муниципального собрания города Костерево. А эта улица какая? Ленин. А вы что, ни разу с ними не встречались вот за свою жизнь? А кто знает, может, я работаю с утра до вечера. Может, они когда и приходили сюда.
А вы можете дать оценку работы главы муниципального образования Жильцовой? Как вы оцениваете? Изменения какие-нибудь для вас есть в городе? Я ее, можно сказать, и не знаю. Ну, вам должно быть, в принципе, заметно какие-то изменения, может, в городе. Комфортно вам стало жить. Вроде все так же. Все так же, да, без изменений? Знаете. Абрамов. Как? Абрамов Сергей. Абрамов. Это по какой улице? Вот в этом по комсом... Нет, 40 лет октября, дом 7. На 3-м этаже. Ну и когда вы с ним встречались? Как только выбрали, и больше мы его не Только видели. на выборах, когда ходили на выборы, да? Мать гость в деревне и в деревне. Ну вы считаете, он исполняет свои обязанности надлежащим образом, защищает вас, ваши интересы? Никто нас не защищает, мы никому не Мы нужны. сами отлаемся. Ну как никому? Вы же выбираете лучшего, который как бы будет, Мы так надеетесь, что выбираем, будет а за защищать нас вас. никто. Плюют на нас. Вот так уверены? На выборы ходите? Ходим, неужели вот ползаем с клюшкой? Я не здешний. Вот ветеранов вот это, труда, ветераны тыла, им почет все. А мы, дети войны, как оплеваны. Я Уже ветеран 80 труда. лет прожили, и у нас ничего. Ветеран войны, почетный донор. Всех спасал, а меня... вот Сколько у вас никто. пенсия? А? Сколько у вас пенсия? Деньги получила? Ну Нет. если не секрет просто. У меня 15 было. Вы довольны своей пенсией? Довольны, конечно, их не отняли. Вам хватает этих денег? Да хватает, что я одна. Что хочу, того и покупаю. Если детям давать, то не хватит. А детям хоть все отдать. А дети у меня, они со мной не живут, они он всех умотали от меня все. Приют у меня. Ой, ладно. А ваше мнение о новом мэре города Жильцовой? Ничего не делает, ничего хорошего не видим. Да. Зачем? Я вам вопрос хочу задать. Вы депутат своего знаете по своему участку? Да ты что, откуда? Ну, вы живете где? На какой улице? Серебренько. 35. Со своим депутатом ни разу за 5 лет не Ни встречались? разу. Не знаю, что На это. выборы же ходите, как вы А выбираете? как же, обязательно ходит. Ну а как вы выбирали своего депутата, Они если вы не мимо все знаете? время стоят. Всё. А как вы относитесь к главе муниципального образования города Костерево? Есть у вас к ней какие-то положительные эмоции, либо Вообще отрицательные? никаких нет, потому что она вообще ничего не делает для города. То есть вы оценить ее работу не можете? Нет, или... я ее не могу. Я могу оценить ее работу только с плохой стороны. Потому что я даже вот хотя бы коснусь света. И Свет какого света? вот улица. Свет уличного света, который... Если я иду на работу... То есть в еду городе полтора- Костерево отсутствует Освещение отсутствует освещение полное, улиц. да. С мая месяца я замечу. Да. Сейчас июль, конец июля уже. Они, знаешь, что, используют то, что молодежь у нас мало. Ну и молодежь сейчас не образована. А вы депутата своего знаете? Ну, по своему району города, по своему участку. Ну, у нас конкретно. Епифанцев, что ли? Епифанцев, да. Да. Вы с ним Да, знакомы? Да я с ним училась вместе. А. Старпер, надо было Ну и помогать. как, он с вами встречается? Вот 5 лет он у вас на участке избирательном. А как же он защищает ваши права? Не знаю, вот даже я ему задавала вопрос, ну, он меня на тревогу послал. Я говорю, что, квартир, 6 квартир отдали под магазины. Вот сколько этих магазинов. Вот сейчас открылись эти двери, а туда никто ногой не ступил. Ну, сколько их можно? Вы живете на этой улице, в этом доме, правильно? Мы как въехали, так и живем. Эта улица какая? Школьная. Школьная, 25, да? Да. Своего депутата вы знаете? Нет. Никогда ни разу с ним не встречались? А кого? А думаете, а должен он с вами Ты встречаться? вот вопрос задаешь, я говорю, ты что ли депутат тогда? Нет, я вам задаю о вашем депутате. То есть за 5 лет вы его никогда в глаза не видели? Скоро выборы в депутата муниципального собрания города Костерево. Я обрадую своих недоброжелателей, так как они не увидят моей фамилии в списках кандидатов. Я уже шел на подобные выборы 5 лет назад и безрезультатно. Видимо, не заслужил симпатии и доверия своих сограждан. Нет, я не пасую, просто делаю это из уважения к самому себе. Да и повторно навязываться как-то неудобно, тем более, если об этом никто и не просит. Отмечу и тот факт, что местная власть должным образом эти выборы не афишировала.
Наверное, она не заинтересована в появлении новых нежелательных для себя лиц. Я по-прежнему верю в торжество справедливости и буду нести вам по мере возможности полезную информацию, которая поможет вам лучше ориентироваться в окружающем пространстве и делать надлежащие выводы для принятия правильных, я думаю, решений. Мой вам совет: не принимайте поспешных действий. Если что-то не понимаете, познавайте, учитесь и спрашивайте, если необходим совет. Перестаньте ставить свои подписи где попало, даже если вас к этому обязывают или уверяют, что это в ваших интересах. Главное, не бойкотируйте такие мероприятия, как выборы. Если нет кандидата, которому вы доверяете, все равно идите и зачеркивайте весь бюллетень, чтобы вашим голосом уже никто не воспользовался. Поверьте, глупая пассивность и беспечность вам же выйдут боком. Более того, я считаю, что нужно гнать метлой от власти несостоятельных и не оправдавших доверия на своем поприще наших муниципальных чиновников и депутатов, которые паразитируют на нашем и общем муниципальном имуществе. Фотокамера в моих руках – это ваше оружие и защита, плюс ваша память о себе. Почему она вас пугает? Нужно действовать и говорить правду, тем более, если удар на себя берет другой человек. Вы не помогаете мне и в итоге самим себе. Ну да ладно, продолжайте проживать пассивную жизнь с надеждами на благо. Ну и смотрите мои ролики.